зовут Виктор Васильевич Ксенодух. Я пенсионер. Выбрал мастерскую здоровья, потому что другие лечебные учреждения мне не помогали. Ну, результаты – это снижение болевых ощущений. Персонал мне нравится весь, начиная с администраторов и кончая лечащим врачом. Готов в дальнейшем рекомендовать своим знакомым и друзьям мастерскую здоровья. По мере необходимости буду обращаться в эту клинику.